Человек давно кашляет, не понять от чего, и вот для таких случаев делаем сухие соляные ингаляции. Берем сковородку. В сковородку нам нужно насыпать соль. Соль должна быть мелкодисперсная, поэтому нам нужно смолоть соль на кофемолке. Примерно стакан, 1,5 или 2 стакана. Теперь ставим соль нагревать на печку, а пока мы делаем колпак. Вот такой должен быть. Делаем все на маленький огонь, ставим наш колокол. Нужно наклониться и вдыхать пары соли 5-6 раз. Особенно, когда гортань сухая, соль проникает и увлажняет горло. Это же самое помогает растворить слизь в бронхах, и слизь отходит.